Любовь-метель, читает автор Жанна Зудракс. Я радуюсь зиме, ее морозам, не страшен мне метели горький вой. В моей душе весна по всем прогнозам. Я не одна, как раньше, а с тобой. Растаяла от чувств сердечко, льдинка. Ты растопил его, как чародей, сказав, что я и есть та половинка, которую искал в безумстве дней. Снег кружится и сыплет с поднебесья, метель выводит радостный мотив, и в душах одиноких равновесие рождается, как сладкий позитив. Не поддавайтесь горестной разлуке, кто долго жил один, меня поймет. Призывная любовь, услышав звуки, и средь снегов зимою вас найдет.